Одной темной ночью студент по имени Иван никак не мог уснуть. Он постоянно вертелся на старой скрипучей кровати. Живет Иван в старом домике, который достался ему от его прабабушки. После долгих мучений Иван все же нашел удобную позу для сна. Иван закрыл глаза. Вдруг в окно кто-то постучал. Ивана сковал страх. В его голове заиграли мысли, кто это может быть? Привидение? Монстр? Маньяк? Или серийный убийца? Или кто-то решил разыграть его? Иван решил не двигаться и не подавать признаков того, что он проснулся. В окно стучали много раз. А Иван все же продолжал лежать и не двигаться. Еще где-то минуту звуки не утихали. Стучали ему еще где-то 5 раз. На 5-й раз звуки утихли. Больше никто не стучал. Пролежав 15 секунд, Иван все же решил посмотреть в окно. Он медленно повернул голову в сторону окна. Возле окна он увидел бледную тварь под 1,90 м ростом. Он был очень тощий. Также на пальцах ногти были острые. Тварь посмотрела на него, улыбнулась, издала звук радости и постучала в окно.